Печально, дорогие мои, очень печально. Люди поверили речам политиков, которые из телевизора льются со словами «мир», «заморозка», «приморозка» и «растормозка». Так вот, люди поверили и слегка подрасслабились. И именно в этот момент по городам Украины начали проходить масштабные рейды ТЦК. Совместно с полицией, совместно с людьми спортивной внешности в Балаклавах, более того, друзья мои, мне поступила информация, что помимо волонтеров ТЦК на службу к ним взяли представителей криминалитета. И все вы видели это видео, когда боксеры в Одессе вместе с ТЦКшниками и полициями напали на мужика, забили его профессионально, причем затаскали в бус, а ТЦК и пиксели, и полиция стояла рядом, курила пока боксеры забивали этого бедолагу, и все. И потом боксеры забили его, там те женщины попытались вступиться, но это уже не с пузаном пиксельным, 60-летним, 200-килограммовым бодаться, который неповоротливый, у которого отдышка. Это бандиты, друзья мои, это волонтеры какие-то, они понабирали непонятно кого. А те могут и на женщин руку поднять. Вы видели, что было, они уже стреляли по людям в селах. Поэтому, повторюсь, когда уже все подросла, и поняли абсолютно большинство бессмысленности всего этого, ну, кроме турбоволонтеров, которые призывают воевать еще 30 роков. Чему так долго? Ну, более, блядь, гроши. Ну, таких турбоволонтеров дорогие немного. 95% общества хочет покоя и тишины. И, повторюсь, поверили речам политиков, лившихся из телевизоров. Даже наши сказали, мы готовы. Поэтому вы сами видели интервью у меня в гостях у Колобка, когда военный говорил, что тупо, ну, просто люди встают, с казармы выходят, ложат автомат, снимают себя эту пиксельную форму и идут домой, к семьям. С его батальона половина ушло. Вот так. Соответственно, и мужики, которые прячутся по тем квартирам уже несколько лет, тоже начали потихоньку выходить. Кто в магазин, кто там куда-то там на турники с ребенком прогуляться. А пиксели, друзья мои, именно это и ждали. Это была замануха и засада. И они начали проводить масштабные рейды в Киеве, в Одессе, в Харькове, в Днепре. Для примера, в Одессе, друзья мои, на закрытую охраняемую территорию закрытого жилого корпуса комплекса Реал Парк Заехало более 50 ТЦКшников, полицейских на служебном бусе и на частных автомобилях вместе с этими бандитами и тетушками. Приказали охраннику открыть ворота, заехали туда и начали панулаты и лютуваты. Чему так? Вот не славности неславности до незалежности, друзья мои. Вот такое поздравление от представителей власти для рабочего класса. И представьте себе, друзья мои, что они там устроили, эти пикселяторы для понимания, ну, город, ну, повторюсь, многие люди не выходят. А вот такие закрытые дворики, ну, это как прогулочный дворик в тюряге. И так вот некоторые люди живут уже не один год. Максимум, что они себе могут позволить в тех картонных 20-этажных коробках выйти вот это на низ в этой каменной клетке, блин, во дворик. Там, там дворик, чтобы вы понимали, блин, 50-70 квадратных метров. Пару качель, пару лавок и все. Парковка, парковка, парковка. Сотни машин. Все. Но ну, вот это был их единственный шанс. Они понимали, что ворота закрыты. У всех чипы, коды. Так пикселяторы туда не заезжали. Все, друзья мои. Это табу снято. Они начали вламываться на частные охраняемые территории. Вы тоже видели в интервью, интервью ролик, как они за заломились на частное СТО. Тоже именно протаранили шлагбаум туда 5 бусов. С каждого с 5 бусов по 5 пузанов. Дальше полиция прикрывает там какие-то волонтеры, тетушки. И начали бить мужиков, пить и трепать. То же самое случилось и сейчас в Одессе мужики, которые там прогуливали своих детей, увидели этот беспредел, побросали тех детей и начали текать. Что вы думаете? Тетуханы ринулись за ними, тетуханы бегают быстрее, бо они три года качаются по всем спортзалам Одессы, и у них есть ха, даже скидка. А те мужики, что они? Три года сидят, блин, в депрессухе, с хаты не выходят, даже нету ни сил, ни импотенции, блин, ни потенции, ни эмоций, ничего. Сил моральных нету даже Поджиматься и поприседать, блин. Понятно, что все на лишнем весе и на стрессе. Поэтому титуханы догнали, вот, в частности, того из сюжета мужика, долбанули его об, об, забор и начали забивать ногами. Прикиньте. Это благо, что там какие-то жен, две женщины питбуля выгуливали. И они, те две женщины, и питбуль отогнал того этого пикселятора, который, отходя, еще и пнул того бедола, которого об забор головой об, камень ударил. Ну, короче, ну, друзья мои, и что вы думаете себе? Это усиление с Захидной Украины приехало на Одессу. И не только на Одессу, но у меня конкретная информация по Одессе. Более 300 сотрудников военкомата Стернополь, Калуш, Львив, Луцк, Ривна, Львив, всех отправили, это то, что под, под 300 человек, на усиление. Приехала на Одессу, на сейчас, вот на сейчас, когда наши киевские власти говорят, что будет мир, да, будет мир, будем умираться. Каву у Крыму попьем отречки позже. И вот приехали эти три сотни ребят, плюс несколько сотен штат был местный, плюс они ну, полицейские, вы же понимаете, с каждым экипажем полицейских несколько сотен полицейских. Плюс муниципальные варты, какие-то охранные структуры, Но ну, они лица прячут. Все, ну, все знают, опять же, ох... с городских советов этих одесская власть, сами вы видели, они заявляли, что они способствуют проведению мобилизационных мероприятий в качестве привлечения собственного персонала. Да, да, охрана мэра участвует в людолобстве. Вот так. Понятно, что это не охрана лично его, но это те, кого они под крылочкой свое взяли, охранять охранять свои строения. Это длится уже довольно-таки давно, и было много-много скандалов, что это за какой-то каждый городской голова себе мини-ОПГ какую-то создал, какие-то бугаи, которые не пускают журналистов на городские сессии, на которых там принимаются неправомерные решения, там по 60 миллионов на какую-то скамейку именно с подсветкой и с турбокнопкой, ну именно бред. И вот теперь вот эти вот бугаи, которые по три года качаются, начали отлавливать мужиков. Более того, друзья мои, да, при... начали принимать туда же в эти ряды. Я давно интересовался, что делает криминалитет в Украине, друзья мои. Вот сейчас, вот эти три года. То есть, понимаете, в каждом городе смотрящие матрящие мандарины, апельсины, манго и бананы. Что они делают? Я как бы спрашивал у пацанов, кто там на связи. Они говорят, они не прячутся, но они не выступают. Всех пузанов они знают, пузаны знают, кто перед ними авторитет. И они там стоят вместе зачастую ржут, где-то кофе пьют, пересекаются, что-то там шепчут друг другу. Ну, короче, мазано-перемазано, как всегда. Вильна ненька. Но я вам скажу так, под прессом этого государства и вот этой всей мобилизации, даже эти криминальные мандарины начали себя чувствовать слегка уязвимые, поэтому они слегка подхалимничают каким-то военкомом, каким-то там, ну, такие вот, привет, пацаны, как дела? Хотя раньше, вот я по своему району скажу, там тоже есть этот криминалитет и лидеры ОПГ. Ну понятно, они все стали депутатиками туда-сюда. Ну а некоторые так и не стали, и ходят там именно в кожаных куртках и говорят, что они смотрящие и матрящие. Смотрящие и подсматривающие, что они там от Гоги Грузина какого. От Валеры Донецкого и, блин, Кизила Луганского именно. Но, друзья мои, вы все должны понимать, что в этой стране власть взяла под контроль все и всех все и всех. И вот сейчас это проявилось, когда представители криминальных структур уже ездят, боксеры какие-то, ОПГ, спортсмены какие-то, атлеты там какие-то. Ездят с пикселяторами, некоторые вот тут лысые, бородатые, даже лицо не скрывают. Забивают мужиков за ноги, затягивают гусу возят, все. Ну и друзья, мои такие Одесса знают этих людей. Да, они там ездят на гели, как все знают, какие стрип стрип стриптиз-клубы они держат, какие колл-центры, кого крышуют, кто им платит, все. Это новая элита, они даже лиц не прячут, все. И теперь они именно помогают бусифицировать тех педалах. И это вам, друзья мои Одесса, лето 2025. Скажу от себя: больно и стыдно на это смотреть. Вместо того, чтобы как-то сплотиться, поддерживать друг друга. Сейчас у многих людей вот такой девиз. Всем не выжить, а нам надо. Точка. Поняли меня? Я уже с год назад говорил это. Вот прямо сейчас мне это в голову пришло повторение. Вот именно четкое слово, которое сюда подходит. Всем не выжить, а нам надо. Вот так нынче люди двигаются. А знаете, почему люди хавают и молчат? Хотите, я объясню на пальцах прямо сейчас? Вот элементарно, я вот сейчас еду в одной стране, подъезжаю уже к Черногории, еду в Еду на Балканы, друзья мои. Черногория, Хорватия, Албания. Может заскочу в Болгарию. Уже, кстати, много людей отмаячило меня оттуда. Так вот, друзья мои, я еду, еду себе в одном городке, остановился. Там что полиция перекрыла. И тут полицейский э, открывает шлагбаум и мне показывает, проезжай. Я вот проезжаю и всматриваюсь в лицо этого полицейского. Он даже там что-то подулыбнулся. Ну, всем людям, типа. А что, все забыли, друзья мои? Как три года назад, когда нас заставляли под носом тряпку носить, что творили эти люди, эти полицейские в этих странах? Районы перекрывали, гонялись за теми, кто ходит, приезжали на частные дома и загоняли детей в дома, запрещая гулять. Говорили, это максимально опасно. Родители выходили, говорили, это наша частная территория, мы выпустили ребенка прогуляться на траве на качели. И нет, а там полицейские друзья мои, это господин, если мал малейшее кривое слово, ну он тебе может там такое причинить, что ну, жесть. И смотрите, все как бы подзабылось, да, потом одно, одни потрясения сменили другие, и это все подзабылось, и никто не предъявляет предъявы вот этим людям, потому что, вы смотрите, спустя три года все это всплыло, что это все была фальсификация, мистификация, и то, что они там некоторым по три раза понаделывали, это вообще ущерб здоровью принес, турборак вызвало. И вообще все это затеяли Билл и Мелинд и всякие прочие непонятные люди, которые вообще, ну, ну блин, да что вам объяснять, вы сами прекрасно все понимаете. И никто никого к ответу не призвал. Так и тут, друзья мои, молчат. Молчит Одесса, молчит Днепр, молчит Киев, молчит Харьков. Ну, про Харьков, друзья мои, тут вообще говорить не хочется ничего. Вы видели, что было на, на день прапора, чьи У Харькове я скидывал в телеграм-канал холобок из Одессы и сказал, это уже не тот Харьков, это уже не тот. Там вышли сотни и десятки тысяч человек и орали непристойности в, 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 за, на, ну, насчет президента страны справа. Ну, что вам объяснять? И это все уже массовый такой характер при, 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 привлекло. И это одобряется, поощряется. Ну, все. Вот поэтому все и молчат. А что касается Одессы и вот этого вот засилия, то, что лютуют, лютуют паны пиксели. Знаете, что народ молчит? Да потому что народ неоднозначный кто поумнее, побогаче, они давно уже попримазывались, покупали себе документики, кто-то в теробороне, кто-то там где-то как -то фиктивно служит. То есть они, плюс они уже и подмазались, задружились с этими пикселяторами, с главами ТЦК, они уже по кумовьям, они уже по дискотекам ходят, по аркадиям на стриптизы, баня, раки, все. Они уже сплелись, это друзья, это близкие. А те, кто поглупее, ну такое, что-то они там двигаются, пытаются там где-то на мопедиках ездить на работу, такое. А кто вообще попроще, кто ходит вот это пешком через все Малиновская э, Малиновское на 7 километр грузчиком работает, чтобы семью прокормить. Вот это, друзья мои, это беднота. Вот их и отлавливают. Посмотрите, где они сейчас, вот эти пикселяторы, действуют, злодействуют. Где? Проходные каких-то заводов, какие-то там тропы, какие-то на склады, грузчиков. Вот, вот кого они хлопают. Только рабочий русскоговорящий класс, мужиков за 30, за 40, за 50, за 60. Все. Вот кого они именно, кто им нужен. <coughs> Почему так, друзья мои? Вот я задался себе вопросом, да, а если завтра мир? Нахрена они вот так лютуют? Ну, во-первых, это, друзья мои, в двух словах не объясню. Возможно, завтра на основном канале я об этом расскажу, на канале «Одесский бродяг. Разовьем эту тему, это раз. А два, друзья мои, два, а им не нужен мир. Мир в украинской мове нема, я только перемога на репарации. И они максимально отодвигают, чтобы не было никакого мира. Да, есть вариант, но он с каждым днем все призрачней и призрачней на мир. Потому что вариантов сорвать его немерено. Вы видели, как летит и свистит уже страну права по ядерным объектам. Вы прикиньте, каким надо быть безбашенным, чтобы отдать такой приказ. Но, повторюсь, это тема не сегодняшнего выпуска. Я лишь говорю, что им не нужен мир. И они выбрали именно вариант и еще 20-30 лет. Вы посмотрите, как турбоволонтеры заявили, что если пан Гаран Киевский что-то там подпишет, то ж, ну ему щербет. Прямые угрозы. И никому ничего не будет. Потому что он озвучивает определенную. Ну, короче, я даже не хочу углубляться в это. Все все уже понимают. Тупых нема, особенно на этом канале. Точка. Ну, если глобально или брать по стране, то, конечно, как это нема. Их большинство. Но я подчеркнул, что на этом канале их почти нема. Потому что тут собрались одни объективные и адекватные. Вот так сторонники Колобка. но ну, а вон инцидент в Ровенской области, который я не мог пройти мимо. В здании ТЦК скончался мужчина, которого там удерживали против его воли. Речь идет о Виталии Сахарчуке, которого в четверг вечером 21 августа словили, а 23 уже жене принесли похоронку. И сообщили, что теперь он в морге. И тишина, друзья мои. Полиция дело не возбуждает. Ждали, что какая отписка будет с ТЦК. Это раз. Все мэры, депутаты, да упаси боже, они именно слуги народа, друзья мои. Нет, это уже не слуги. Тут больше подходит словечко какое-то типа враги, вот что-то такое. Поэтому тишина. Журналисты тоже, друзья мои, не берутся оглашать такую информацию в службу. Остревно. Прилетит по чубу. Лишь Колобок говорит то, о чем все молчат и предпочитают молчать. А спустя сутки из Ровенского ТЦК пришло заявление, что они заявили, что Виталий, мобилизованный Виталий Сахарчук погиб после сердечной недостаточности, после успешно пройденной ВВК, и его не били. Точка. Это официальная отписка от Ровенского пикселятор никогда. От сердечной недостаточности он крякнул, его никто не бил. Точка. Друзья мои, ну кто-то сейчас еще сомневается, ну конечно же таки не били, кто будет верить такие этой глупой пропаганде. Ну, конечно же, не били, они его любили. Причастили и отпустили. Понимаете, как это работает? Это же просто группа оповещений. Они его вежливо пригласили, постелили красную дорожечку, посадили в этот старый зеленый Volkswagen транспортер который те же украинские волонтеры предоставили пикселяторам для лудолевства. А. Дальше отвезли, чаем напоили, уважительно беседовали, гимн спевали, вирши читали, хвилину мовчания тримали. Покормили его, конечно же, наваристым бульоном из домашней курочки. Если его пригласили на медкомиссию. Медкомиссия его тщательно и ретельно обсмотрела. Крайне богатырский и крепкий казак, сказали Иваны. Именно годен по всем показателям. Мышцы в тонусе, гормоны в тонусе, эрекция, посмотри какой, стояк, прям не садится. Это я, друзья мои, к той новости, что я даже побрезговал ее сегодня публиковать, да, что какие-то там в Одессе люди начали возмущаться и писать в общедоступных группах к женщинам, говорит, ну имейте совесть, хватит ходить в белых майках без лифчиков, Имейте совесть, ну какой-то мужчина писал, говорит, я хожу со своими детьми, ну дети, подростки, а эти именно ходят, майка белая, эти соски торчат, она говорит, его то ли каким-то лед прилаживает, чтобы оно твердело и чернело, и вот так торчало, а, говорит, ну куда это ходится? ну имейте совесть, ну так не годится, так не принято у нас в Одессе, или вы хотите, чтобы мужики ходили, блин, в семейных трусах со стариками, ну куда это, как это, ну, как это называется, так не принято, повторяю, в Одессе, поэтому, друзья мои, я эту новость посмотрел, ну я даже побрезговал ее публиковать. Но в данном контексте этой новости можно было ее озвучить. И то, блин, осквернил ротополовую полость своей, свою таким богохульством. Поэтому медкомиссию он прошел замечательно и очень тщательно, его признали максимально пригодным. Сразу в генералы, ну, здоровье прямо позволяет сразу в головнокомандующий отправлять. Но ну, тут неудачи, сердечный приступ, они делали все, что могли. Они пытались, спасали вертолеты, везли в Польшу, в лагеря, в Германию, в этом горе, в тот лагерь, в Мюнхене или где Нифига не спасли. Поэтому, повторюсь, не били, причастили и отпустили. Не верьте, <с <с сплетням. Ну а вообще, друзья мои, если глубже рассмотреть вот этот вопрос, почему эти пикселяторы как с цепи как сорвались и гребут, гребут всех подряд. А и особенно это выглядит же нелогично, когда все топ-лидеры какие-то заявляют о мире, о мире, что вот первый тур, второй тур, третий тур. Уже пиджак одел, да. Пандякула пиджак одел. Уже вроде все движется к миру. И вот такие жесткие методы усиления женщин, посмотрите, подростков, ну именно что начинается. Почему так? У меня и свое мнение, друзья мои. Во-первых, они не хотят мира и они хотят продолжать, поэтому им нужен ресурс, поэтому хватают и дали полностью зеленый свет на все. А второе, даже если вдруг их принудят под песом компроматов завершить это все. Ну так что это то мужичье, Харьковское, одесское, русскоговорящее? Это не их электорат. Этих не жалко. И точка. Понимаете? Этих не жалко. Почему? Да потому что, ну это ж, ну это ж не по прибычнике Степана. Это люди, которые старые закалки, old school. Тут даже вот сейчас меня в Европе все вынюхивают. Who are you? Там, where are you from? Я устал говорить слово на букву У, да и как-то не по душе мне звучит это все, не резонирует. Знаете, а что мне резонирует и что я им всем уже отвечаю несколько недель? Совет Юнион. I'm from Soviet Union, да. Я из Советского Союза. Вот так мне больше подходит. И вы бы видели, они меняются в лице, друзья. Они понимают, кто я и что я. Что я против У, и что я из тех времен, да. Почему? Да потому что я сорокалетка и родился тогда там. На то, что они потом развалили, наголосовали, нареферендовали, получили какую-то бесплатную независимость, которая не ценится. Я в этом не принимал участие, друзья И у меня документы Советского Союза. Да, что-то они потом поменяли, принуждали, требовали, приходи, идентификационный код. Но, друзья у меня кода нема. Я им тогда еще заявил, у меня было понимание в те 18 лет, что я вам что, товар, чтобы мне код присваивать, алло. И я отказался. Ну, то меня его нема. У меня нема ни ДИ, ни резерва плюс. Кстати, завтра еду получать второй загранник, друзья мои. Да-да. Все, кто сделал, как я, поздравляю, вы красавцы. Скоро придется петлять с этого райского сада. Вы поняли, откуда и куда. Поэтому повторюсь, почему они так жестко лютуют и пануют и лютуют. Да потому что они жалко, это не их электорат. Даже если все пойдет по не их сценарию и будет вынуждены заморозка, все равно же будут выборы. Поэтому им не нужны эти люди, которые не будут за них голосовать. Вы понимаете, это же несведомы. Они гимны не спевают, во флаге не обматываются. Все. И Степана не почитают. Поэтому, повторюсь, этих не жалко. И пикселяторов усилили максимально и волонтерами, и ОПГшниками, и боксерами, и всем, чем хочешь. Он даже жаловался один полицейский Иван Белецкий, которого уволили, друзья мои, за то, что он мало налавливал. Мало налавливал и проявил какую-то каплю сострадания. Такое не прощается. Все, враг народа, лишит и паспорта, лишит и громадянства. За счет. Ты что, какие сострадание? Кому? Я сейчас серьезно, братья и сестры. Полицейский из Ужгорода Иван сообщил, что его уволили за помощь ветерану, которого 25 июня пили и оскорбляли пикселяторы по его словам, он вместе с... Ну, он патрулировал, как я понимаю, пару машин пикселяторов, пару этих вот. Увидели какого-то колясочника. А я вам, опять же, выкладывал видео в телеграме канале в своем «Колобок из Одессы», как какой-то пан Пиксель, пан Степан подъехал какой-то бабе колясочнице, ну, к инвалидке что там там ей откатись, типа, с дороги, там, не, не мешай проехать. А она сделала ему замечание, это как вы смеете, типа, инвалиду такое говорить. И он вылез именно буром на нее, там, на колени. Она говорит, ты что, я не хожу с рождения. И он исцелил ее, друзья мои, да? Изыди, говорит, с этой коляски и преклони колени передо мной. Ибо я пан Степан Стернополя, а ты именно, блин, муха. Без лап. Ну, то есть я сейчас серьезно, он требовал от нее встать на колени. От нее там с ней были, по-моему, мама ее пожелала. Ну, именно вот пан лютуя. а что вы себе думали? Поэтому и в данной ситуации ехала пару экипажей, увидели кого-то колясочника и решили его проверить. Может, притворяется, и те ноги им сам себе куда-то... Может, он их поджал и в штанины так сунул. Помните, все детстве так делали? Ну и вот этот полицейский рассказывает, что и над мужчиной с инвалидностью начали издеваться, давать оплюхи, ну всякие, и спрашивать, где он купил инвалидность, и били по голове. По словам этого полицейского, у него есть видеодоказательства этого. Но даже несмотря на то, что полицейский попросил не бить ветерана, у пикселяторов Кузано они вызверились на него. Чего такое неадекватное поведение? А может, горилку пили? Кто его знает? И у него, как у полицейского, проявившего сострадания, прямо там с пикселяторами возник конфликт. Когда он предоставил видеозапись, что они творили, как они издевались над ветераном своему руководству, руководство возбудило дело против него и коллеги, которая сохранила запись. И его уволили с позором, без компенсации. За что? За малодушие. Он заступился за какого-то колясочника. Ну, вот, вот вам, друзья мои, картина масла. Что паны пануют и паны лютуют. И не мают права они на сострадание. Бо души и сердца там нема. Там именно, блин, копилка. Гроши, в которую надо сувать грош. Золото, золото, срибло. Поэтому вот как-то так, друзья мои. Печально от всего происходящего. Больно и стыдно смотреть на это все. Но Сами видите, какая комбинация случилась. У тех, кто повыше и побогаче все мазано-перемазано, а эти страдают и вымирают. Поэтому, вот как-то так, мои дорогие, с днем зависимости одних, а других независимости от здравого смысла. С вами был Пан Колобок, в честь имею.